Всем доброго времени суток. У нас сегодня 17 апреля. Чуть побольше 10 градусов. Время 10 часов 20 минут. Где-то примерно так. Время у нас московское, город Кольчугино, Владимирская область. На сегодняшний день вот так себя чувствуют рябчики. Обещано было пару холодных ночей до -5, но по факту была, по-моему, только одна холодная ночь. Рябчики с бутончиками, хоть и не очень какие-то они высокие, но тем не менее. Луковицы здесь разные были высажены, и крупные, и детка. Продолжают свое цветение хохлаточка, вот такая красоточка. Много еще что взошло. Вот здесь вот ирисы карликовые. У меня бегают, лилии всходят. Кошки закатали вот тоже места, видимо, здесь катались. Но, тем не менее, кое-что все равно всходит. Тюльпанчики тоже какие-то такие не очень красивые. Но все, что осталось вот от 2 лет нашествия мышей. Вот здесь лилии показываются. Вот пока ничего не буду дергать. Вот здесь куртиночка. Дальше вот здесь тоже куртиночка. В принципе, вот так по кругу у меня должны быть лилии. Здесь вот одна штучка крупненькая будет. Вот там тоже подальше будут. Так, как прошла у нас Пасха? Пасха прошла для меня как страдальчески, так что ли, скажем. Накануне, в четверг вечером, почувствовала себя не очень хорошо. И, в общем-то, 2 дня практически у меня вылетели из жизни. Скорее всего, тоже была ротовирусная инфекция. Очень тяжело она у меня прошла, со всеми вытекающими для ротовирусной инфекции. Вот они, ирисы подрастают. Поэтому 2 дня, можно сказать, была никакая. И Пасху тоже встретила так символически. Никакого не то что желания, а сил как-то веселиться, куда-то идти или что-то делать. В общем, я хорошо, что в меня влезло пол яичка, маленький кусочек куличика. Можно назвать, что разговелась таким образом. Вот. Но, тем не менее, состояние еще как бы до сих пор стабилизировалось, но такое себе. Вот они тоже встали в одной паре, прохладненько, потому что вот. Загорают. Смотрите, уже какие стали. Может быть, даже морозом прихватило. Да, кончики, скорее всего, морозцем прихватило. Ну, а так все вроде бы ничего. Посмотрим гортензию. Просыпается? Нет. Вроде бы еще нет. Вроде бы да. Ну, все должно идти к тому. Весна. Поэтому особо ничего не делала. Вот после последнего видео, где вот здесь вот разбиралась. Так, здесь пока все и есть. Ну, спешить еще особо торопиться некуда, поэтому без особой рвячки, так скажем. Смотрите, как подросли. И уже зарастает снытью. Кстати, вот такую сныть уже можно рвать и кушать. В ней очень много витамина С. Это трава Серафима Саровского, как еще называется. Вот за счет нее он выживал. Есть такая история. Кому интересно, почитайте. Ну, а так вот она называется сныть. Витамина С в ней очень много. Когда кровоточат десна, шатаются зубы. В общем, можно просто вот рвать. Конечно же, в экологически чистых местах желательно это делать. И в салатик резать с яичком, с лучком, со сметанкой. Можно также суп варить. На вкус она довольно-таки такая приятная травка. Так, здесь вот такие тюльпанчики сегодня у нас. Так, вот они выглядят. Здесь, смотрю, кошки покопались, порылись, тюльпанчики. Вот, ну здесь вот зато выглянули еще несколько носиков. Жалко, может быть, вырастет. Я не знаю, что делать с этими кошками. Вы мне так ничего и не посоветовали.
Думаю, может сбрызгивать каким-нибудь дегтем, чтобы был неприятный запах. Но я думаю, что надолго это не поможет. А здесь вот такие. Вот они раскрасились бордовенькие от холода, наверное, окоченели. И здесь небольшая куртинка. Клубнику не подкармливала, не проливала, потому как холодно, поэтому растение удобрений не возьмет. И удобрения будут как бы транзитом проходить в почву. Вот здесь тоже чеснок прихватила. Морозцем тоже, видать, кое-какой. Вот так вот он выглядит. Все равно копают, все равно роют. Я не знаю. В общем, все как обычно, все как всегда. И вот он, лучочек такой бодренький. Бодренький. Погладить. Вот так они любят, когда их вот так гладят. Ну и, конечно же, теплица. Теплица из теплицы. Забирали цветы. Вот смотрите, тюльпанчики уже. О, какие молодцы. Гляди, того зацветут вот-вот. Здорово, здорово. И посмотрите, как стало видно. Вот это какие-то другие, наверное, будут. Головушки, как их стало видно, да? Вот они. Да, вообще я делала посадку через один. Сорт через сорт, как бы. Так что должен быть один такой, один вот какой-то другой. Посмотрим. Здесь тоже. Ой, как я рада, как я рада. Красота какая. В тепличке довольно-таки теплее, чем на улице. Несмотря на то, что она у нас худая вся. И сейчас я буду возвращать сюда фуксии. Пока я болела, Денис говорит, что там у тебя в теплице, давай затащу, уберем. В общем, помог мне с этим справиться. Ну, смотрю по прогнозам, вроде бы у нас заморозков больше пока не предвидится на ближайшую неделю-две. Смотрите, здесь, помните, мне в прошлом году прислали белую лилию. Она у меня здесь была. Она была такая большая, цвела здесь уже в прошлом году. Вот, посмотрите, сколько она дала деток. Мелочи сколько, и вот будут взрослые. Нужно будет отсюда все это убрать. Здесь их много-много-много. Здорово. Спасибо вам большое за такие подарочки. Все у меня живет. Вот. И так как заморозков не планируется, ну, по крайней мере, они уже, скорее всего, будут не такие страшные и опасные. Даже здесь зацветут. Смотрите, мы с вами посмотрим. Я так рада. Господи, спасибо тебе, хоть какие-то приятные моменты в жизни, иногда проблески. Вот. Здесь какой-то интересный астролистный. Посмотрим. Вот. Хочу попросить Дениса подключить бочку, дать воду и наполнить бочку. За счет нее тоже как бы будет и повлажнее, и температура, ну, может быть, на 1-2 градуса. Ночью тоже будет побольше, так как она днем будет нагреваться. И отдавать свое тепло, конденсатик будет, влажность. А когда влажность, то значит и меньше угрозы, что что-то замерзнет. Розочки, которые мы с вами обрезали здесь около теплицы, вот они уже видно, почечки, что точно несколько стеблей живых осталось. Вот красненькие почечки. Так, и здесь. В этой пока вроде ничего пока нет. Пока. Вот. Смотрите, стекло. Но я думаю, что с ней все будет хорошо, так как ветки были живые при обрезке. Так что надеюсь. А у меня сейчас план закопать, реально закопать. Больше никак назвать не могу. Вот это роза. Да.
Привезла мне ее Соня, но я ее в одном из чатов присмотрела. Но у меня такой немой вопрос. Неужели вот те, кто продают, они не видят, в каком состоянии растения? Понятно, что по фотографиям можно посмотреть. Ну, кстати, на фотографиях было вполне приличное растение, и не особо можно понять по фото. Продавалась она вот в таком виде, открытая корневая система. Но здесь все, что можно было завять, здесь все завяло. Вот почки, которые, видимо, пробуждались, они все сухие, вот сушняк. Кора даже вот так вот сморщенная. Я думаю, скорее всего, что это просто труп. Мне так хотелось эту розу. Называется она амнезия, наверное. Хотя и стоимость была не очень большая, но, знаете, вот эти вот 200 рублей здесь, 300 рублей там, 150 здесь. Короче, это вот столько денег на ветер постоянно. Просто какой-то бардак, бардак. Не знаю я, скорее всего, из нее ничего не получится. Стояла она у меня вот 2 дня, пока мне было не очень хорошо. Вот так в ведерке с водичкой. Здесь и пин. Я не знаю, что из этого получится. Корни нужно будет подрезать, но, скорее всего, корни... Хотя не сухие, эластичные, не знаю. Ну вот сейчас мне ее нужно будет реально закопать и смотреть, что из этого получится. Вот пока у меня план на день такой. А еще я вам хотела показать всходы своих посевов, которые я сегодня тоже планирую перенести в теплицу, где они там дальше и будут расти и развиваться. Несмотря на то, что погода у нас сегодня очень пасмурная, я хочу начать обзор семян вот с такой новости. Сегодня понедельничек, и вот он расцвел цветочек. Первые 3 цветоноса, а всего их, напомню, на минуточку 8. Это цветоносы моего гипиаструма. И вот они, только сегодня я сняла даже короткий ролик, смонтировала уже, опубликовала его в Ярусе под музычку, такой приятненький. И вот они, цветочки сегодня дружненько, 3 цветоносика распустились, по 2 цветка, бывает иногда и 3, и 4, но в этот раз по 2 цветка, но зато практически, не практически, а у некоторых из луковиц по 2 цветоноса. Вот такие вот граммофоны. Свежие, большие. Он еще только-только раскрылся. Цвет свой только-только набирает. И вот такой он красавчик. Прям-таки меня сегодня порадовал. Вот за что я люблю цветочки. Человек — это частичка природы, и он просто без нее не может. Вот. Очень приятно, когда они радуют. Спешу порадовать и вас. Еще чуть-чуть распустятся. Еще раз, 2, 3, 4 должно быть цветоноса, потому как вроде бы 8 было цветоносов, но мы с вами потом еще разок поподробнее его рассмотрим и посчитаем. 8 их должно быть. Ну а здесь у меня тоже радость, они буквально выскочили. Посев я делала 12 апреля, сегодня, напомню, понедельник после Пасхи. Так что за несколько дней, конечно же, они уже несколько дней, как тому назад, взошли. Вот они вытягиваются, поэтому буду сегодня выносить все это дело в теплицу. Вот, я вам показывала так бегло с монтажом посев. А сегодня вот сейчас хочу поподробнее показать, что и как взошло. Вообще я предварительно уже заглянула, каждый пакетик, каждый день, несмотря на свое хреновое самочувствие, проветривала. Вот. Но сегодня хочу показать подробно, что я посеяла, что взошло и вообще как это выглядит. Вообще я очень довольна. Всходы просто моментальные. Я еще, как говорится, ни разу такого эффекта не видела, чтобы прям вот за 3-4 дня посевы прям-таки взошли все шубкой. Вот что значит весна, вот что значит не торопиться, вот что значит они чувствуют свое время. Пришло их время, и они все как один солдатики повыскакивали. Ну, не буду затягивать, давайте смотреть. Итак, первую плошечку уже перед вами посветила. Вот она, вот такие вот
дружненькие. И это алисум, посевы алисума. Конечно же, не 100%, но кто-то где-то догоняет, кто-то вот уже тепло и не очень здесь светло. Здесь на полу немного достается рассеянного света от лампы, поэтому будут тянуться и буду их выносить, чтобы снизить температурный режим и также дать им сразу же естественный свет. Они так будут развиваться не так быстро, коренастенькими, в общем, развиваться так, как им нужно. Здесь у меня посев, посмотрите, как зеленеет, прямо микро-микро зелень. Так, сейчас достану здесь пакетик, и это лобелия каскадная был посев. Вот такая вот красота, тоже красиво. Посеяла в такую плошку, чтобы потом брать такими кусочками и, в общем-то, где-то высаживать, где-то подсаживать. По-разному буду оформлять. Все посмотрим. Сама еще ничего не знаю, как говорится, будем посмотреть. Так, здесь это из новенького, новиночка. Первый раз вообще сею эти цветочки. Сейчас вам покажу. Самое главное, ничего бы не опрокинуть. И это сальпиглоссис. Вот такой цветок. Высеяла я все 3 пакетика. И вот покажу вам всходы. Тоже петельки кое-где зазеленели. Белый пушок — это корневые волосочки, что свидетельствует о том, что, в общем, посевы будут, всходы будут, вернее. Вот. И сеяла я вот таким образом 3 пакета. Значит, здесь 1 пакетик, здесь 2 пакетик, здесь 3. Где какой, мне в принципе не важно, но вот для себя я так разделила. И можно видеть, что здесь очень хорошие всходы, здесь средние такие, а здесь не очень. Но только-только начинают, возможно, будет попозже. Вот так вот выглядит, видите? Новый цветочек, поэтому будем посмотреть. Всякого разного о нем начиталось. Кто-то пишет, что очень легкий в выращивании, кто-то пишет, что не очень, поэтому разногласия такие небольшие. Ну, кому как, наверное, да. Так, дальше. Что здесь? Какие посевы? Здесь у нас... Ага, тоже новенький цветочек. Это немезия. Тоже у меня вот такая красная с белым и голубая с белым. Вот такие цветочки. Сделала посевчик немезия. Смотрю, тоже взошла. Очень даже хорошо. Вот. Вот такая красота. Поскольку пакетика 2, я сделала вот посев вот так. Здесь 1 пакетик и второй ряд, здесь 2 пакетик. И тоже одна пораньше выскочила, другая попозже. Всходы будут, вон они еще маленькие, крохотные. Посев ее я делала поверхностный, так же как лобелию и петунию. Не присыпала, но только потом попшикала вот из пульверизатора. Так, здорово. Так, здесь будет проблематично сейчас снять пакетик, но смотрю, тоже всходы появляются. Всходы появляются. И здесь у нас... здесь у нас посеяны колокольчики, свадебный вальс и карпатский, и всякие разные. Тоже, в общем, вот так, так и так. Всходиков пока нет, но вот, смотрите, на камеру даже чуть-чуть зеленит, зеленцой отдает. Но есть пушочки. Вот здесь даже в этой ячеечке можно разглядеть, что проклюнулись. И тоже колокольчиков будет много. Обзор одного ящичка закончился. Переходим в другой ящичек. Сейчас посмотрим, что там у нас в другом ящичке взошло. Здесь гадеция в этой баночке. Гадеция вообще уже ковер-ковер. Вот такая красота. Как-то я делала посевы в открытый грунт, но у меня ничего не всходило. То ли как-то я время пропускала, то ли пропалывала, то ли семена не всхожие были. Ну, в общем, в этот раз очень даже все здорово.
Так, в этой плошечке сейчас посмотрим, что у нас находится. Здесь львиный зев. Вот у меня все подписано вот так. Вот он тоже проклевывается потихонечку. Вон они, петельки всходят. Здорово. Львиный зев, красивый цветок. Здесь я посеяла петунию. 4 пакетика у меня было, 4 вида. В общем, каждый по 3 штучки я сделала посев. То есть должно получиться 12 штук. Много мне не надо петуний. Но петуния пока не взошла. Всходов никаких нет. Но смотрю, вроде бы что-то намечается. Гранулки растаяли. И вот здесь вот видно, что вроде бы уже начинает появляться. Ну, для петунии 3-4 дня это очень мало, для всходов как минимум 7-10 дней, поэтому здесь смотреть еще рано. Так, здесь были посеяны цинии всякие разные. И вот цинии тоже очень здорово выскочили. Вот, где побольше, где пореже. Ну, в основном мне этого вообще хватит, и даже за глаза цени. Так, и еще один контейнер, который я укрывала вот так клееночкой на резиночке. Это бархатцы. Снимать я пленку не буду, но бархатцы тоже все вот зашли. Можно видеть сквозь пленку вот эти вот зеленые всходики. Здесь у меня еще один ящичек с посевами. Так, ну здесь арбузы. Все-таки я их повтыкала. По арбузам пока рано, ничего нет. Все-таки 2 семечка я только посадила. Так, здесь вот тоже что-то так буйно взошло в одном стаканчике. Сейчас будем смотреть, что же здесь такое. Так, угу. Здесь Тунбергия посев, и вот уже даже можно видеть, вот он головочку поднимает свою, начинаются всходы Тунбергия, очень даже хорошо проклевывается. Следующий стаканчик, здесь пока что тишина, здесь похоже должна быть кабея, да, здесь кабея, я подписала черным маркером, поэтому вам может быть и не видно. Кабея. Здесь у нас взошли все-таки, сколько я пыталась сеять именно эту календулу, вот такую вот оранжевую махровую, у меня либо никаких всходов не было, либо же вырастала обыкновенная, не махровая, а такая однорядная, самая простая календула. Но как бы там ни было, она по-любому у меня идет в ход, я ее собираю, цветочки ее сушу. И заготавливаю на зиму, пью чаек с календулой. Очень хорошо укрепляет иммунитет для печени, для поджелудочной железы. В общем, укрепляющее действие, противовоспалительное. И в совокупности с чагой, я вам уже рассказывала, она усиливает эффект чаги. Так что вот такая. Всходы довольно-таки шустро выскочили. Их уже пора на свет. Здесь они у меня на столе так и простояли в потемках. Здесь досветки никакой для них не было. Так что сейчас все отправятся быстренько-быстренько в тепличку поправляться. Здесь, смотрю, тоже кто-то выскочил. Сейчас будем смотреть, кто. Это бальзамин Том Самп. Вот такой. Бальзаминчики тоже дружненькие. В принципе, немного, но посеяла. Мне не очень нравится такой бальзамин. Он вырастает высокий, такой голенастый. Но иногда очень приятно вот цветочки его как раз-таки, кстати, в каком-нибудь цветничке замиксовать. Здесь левкой. Тоже всходы. Посмотрите. Быстро. Новый для меня тоже цветок. Название слышала давно. Конечно, название для меня не ново, но сею впервые. Так, здесь бумажка отцепилась. И здесь у нас сальвия. Сальвия пока не взошла. Всходов никаких у сальвии не видно. Вот вижу, что вроде бы проклевывается. Да, вот петельки
спиночки. Да, сальвия здесь красная. Это семена из светофора. Ох ты, а здесь такой лес и незаметный. Смотрите, это портулак, ребятки, так выглядит. Вот он какой. Так вот ты какой портулак. Тоже красивый цветочек. И смотрите, как здорово и быстро взошел. Сейчас все у меня пойдут на свет. Капусту, как понимаете, вот я еще не посеяла. Мне еще только это предстоит. Так что, ну, не будем торопиться. Оно все быстро взойдет. Все догонит, нагонит и даже перегонит. Все будет в срок как надо. Так, и здесь посмотрим. Ох, сколько мошек полетело. Ёкарный бабай. Вам видно, сколько мух летит? Мошек. Ой. Ху-ху-ху. Точно надо быстрее выносить. Так, здесь у меня цинерария. Цинерария пока ничего по цинерарии нет. А, хотя вот тоже, видите, да? На камеру это, кстати, очень здорово видно. Вот они, реденькие такие спиночки, зелененькие, проглядывают. Вот. И мимулюс, кстати, семена давнишний пакетик у меня. Но я высеяла, сделала посев, и вот он, мимулюс, выскочил. Вот так вот. Здорово. Все буду сейчас выносить в теплицу. Ну что ж, друзья, вот такой обзор получился. Надеюсь, вам понравилось. Вы посмотрели на всходики. Своего рода своеобразная терапия. Не забывайте ставить лайк в поддержку канала. Мне очень приятно, и я вижу, что я как бы не зря вот это время провожу за камерой, за съемками. Так что благодарю вас всегда за поддержку, за лайки, за комментарии. До новых добрых встреч!